Друзья, мы продолжаем нашу рубрику «Пока все на балконе». До ремонта балкона это было кресло мужа, уже не его. Друзья, мы сейчас уже находимся на балконе и хотим у вас уточнить, как вообще прошел процесс ремонта. Это больной вопрос наших клиентов. Расскажите, пожалуйста. Ну, мы очень рады, что заказали оба балкона одновременно, потому что все-таки процесс ремонта – это пыль, грязь. Но когда два балкона сделали вместе, это все прошло быстрее. Когда два балкона, грубо говоря, пережили все это, да? Да, но их делали одновременно, приходили два мастера. Да. Это тоже большой плюс. Конечно. Получилось намного быстрее. А сколько вообще ремонт так продлился? Со среды начали, в пятницу на следующей неделе закончили. Ну, полторы недели. Два балкона, думаю, это хороший результат. Ну, еще качество, да, присутствует в этом сегменте.